Однажды его далекая родственница, вдова, приехала к нему с душераздирающей историей. Моя дочь помолвлена с прекрасным молодым человеком. Но вчера ночью нас обокрали, забрав все деньги, приготовленные на приданное и на свадьбу деньги, которые я собирала всю жизнь. Пожалуйста, пожалуйста, помогите. Ведь вы помогаете многим людям, и мы с вами родственники. Я знаю, это в ваших силах. Вы так святы и добры. Спасите нас, спасите. Деньги. Тебе нужны деньги. максимальную сумму, которая, которая, может быть тебе нужна. На свадьбу, на приданное, на дом. 500 рублей. Лихорадка, ручку. Ой, И, ху -ху -ху! и чем так можно скорее. На следующее утро к синагоге Ребе подъехала шикарная карета. Леврейный лакей открыл дверь и помог выйти роскошно одетой даме среднего возраста. О! помогите, пожалуйста. Меня вот уже больше года трясет. У меня такая температура. Рэбы, ни один врач не может меня вылечить. Все профессора говорят, что они не знают, что это за болезнь, и разводят руками. Рэб! Меня трясет вот уже год. Ох, год как трясет. Я встретила недавно моего знакомого. И он сказал мне, что вы помогаете также и не евреям. Помогите мне, Рэм. Лихорадка. Целый год. Это ужасно. Помочь вам будет стоить 500 рублей. Ну и как вы себя чувствуете теперь? местечке жил богатый еврей. Однажды к нему пришел нищий. Пожалуйста, одолжите мне две больших серебряных ложки. Я верну их через неделю. Бери. А когда пришло время отдавать, нищий вернул две большие ложки и одну маленькую. Откуда а, маленькая? Так это две большие родили. А можешь мне еще раз одолжить две большие серебряные ложки на едельку? Бери. А когда пришло время отдавать, нищий принес две большие ложки и одну маленькую. И снова он одолжил ложки у богача. А когда он в третий раз возвращал ложки, он принес две большие ложки и одну маленькую серебряную ложечку. А можешь мне теперь одолжить на неделю два больших серебряных подсвечника? Бери. А когда пришло время возвращать, нищий пришел без ничего. Как? Где мои подсвечники? Так они умерли во время родов. Что за ерунду ты говоришь? А ну пошли к ровену. Родин, выслушал историю. Знаете, если две ложки смогли родить одну ложечку, то что вы хотите? Подсвечники вполне могли не пережить родов. что мое – это твое, а твое – тоже твое, тот благочестив. А тот, кто считает, что мое – это мое, а твое – это тоже мое, тот злодей. Однажды к Равину пришли три купца. Ребе, у нас проблема. Накануне шабата мы спрятали крупную сумму денег. Кроме нас об этом никто не знал. После шабата денег там уже не оказалось. Помогите разобраться, кто из нас вор. Хорошо, ответил Рэбэй, я помогу вам. Но сначала я расскажу вам историю. У короля пропала дочка. Ее похитили разбойники и спрятали в лесу. Там ее нашел крестьянин и отвез тебе домой. Девочка призналась своему спасителю, что она принцесса и выйдет за него замуж когда-нибудь, если он ее отвезет во дворец. Крестьянин так и сделал. Он отвез девочку во дворец и оставил у дворцовых ворот. Когда девочка выросла, она вышла замуж за прекрасного принца. И рассказала ему всю историю, которая случилась в ней в детстве. Принц сказал, нам нужно поехать и найти этого крестьянина. И спросить у него, не против ли он, что ты вышла замуж за меня. Ведь ты обещала стать его женой. И они отправились. Ехали они долго. Принцесса подошла и говорит. Помните, вы много лет назад спасли девочку, дочку короля. Тогда я пообещала, что когда вырасту, то выйду за вас замуж. А вы не против, что я вышла замуж за другого? Э, да мне вообще все равно, сказал крестьянин и ушел в свой домик, даже не попрощавшись. Молодая пара обрадовалась и отправилась в обратный путь. разбойники. Главарь банды был суров и беспощаден. Он забрал все деньги и драгоценности пообещал, что убьет их. Принцесса расслабилась и стала рассказывать разбойнику о своей жизни, о том, как маленькой ее похитили, а потом спасли, о своем обещании о том, как они нашли его и получили разрешение на брак. Вы не можете сейчас убить нас, ведь мы так счастливы, и ничто не помешает нам быть вместе. Закончила свой рассказ принцесса. Я не убью вас, я даже верну вам все, что я у вас забрал. Вы так рассказывали, что я даже заплакал. На этом рассказ Равина закончился. А теперь я задам вам один вопрос, сказал Равин. Как вы думаете, кто из действующих лиц рассказа поступил благороднее всего? Тот из купцов, кто ответил, что благороднее всего поступил в разбойник и оказался вором. хочу развестись со своей женой. Мойша, зачем ты хочешь развестись со своей женой? Тебе же хуже будет. Рейба, я хочу развестись со своей женой. Мойша, ну зачем ты хочешь развестись со своей женой? Зачем ты хочешь развестись со своей женой? Она у тебя такая умница, такая красавица, ну такая хозяйка. Да это просто прекрасная жена. Зачем? Мольш, в чем причина? Рэб. Зачем ты суешь мне эту туфлю? Рэби, посмотрите на эту туфлю. Зачем мне смотреть на эту туфлю? Рэба, нет, вы посмотрите на эту туфлю. Зачем мне смотреть на эту туфлю? Рэбер, какая это прекрасная туфля. Какая она красивая, какая она приятная. Ну любой бы хотел иметь такую куплю. Но только один я знаю. Как эта зараза мне жмет. Благодарить за помощь нам.